Здравствуйте, в эфире программа «Гость студии» и я ее ведущий Сергей Чупыра. Сегодня мой собеседник Илья Верховский, доцент Государственного Югорского университета, директор Центра Югра «Социум». Здравствуйте, Илья Аркадьевич. Здравствуйте. Совсем недавно вы были в Березово на молодежном форуме «Про жизнь». Какова цель вашего визита в этот раз? Я на самом деле в Березово бывать очень люблю, и на молодежном форуме «Про жизнь» я уже не в первый раз, в свое время сама идея молодежных форумов нами с Владимиром Ивановичем Фоминым, формулировалось еще в Ханты-Мансийске несколько лет назад, мы принимали в этом также активное участие. На молодежном форуме «Про жизнь» я был в качестве преподавателя, ведущего тренингов. Мы использовали нестандартные формы работы с молодежью, в частности, там был очень интересный проект. Я читал открытую лекцию двухчасовую «Становление русской цивилизации. Имперская модель». Моими ассистентами и помощниками были Валерий Абаев, это председатель Центра осетинской культуры Алания из города Нягань, очень известный общественник. И Давид Миниковский из города Сургута, автор текста знаменитой песни про Березова. Таким образом, когда мы говорили о русской цивилизации, мои ассистенты отдельно еще транслировали так называемый кавказский, осетинский фактор и еврейский фактор со стороны Давида Миньковского. Я в ходе лекции исполнял аутентичные фольклорные русские песни, поскольку характер душу народа гораздо проще узнать не со скучных слов лектора, а там, где спрятана некая живая душа. И вот подобные синкретические форумы, где много чего смешано, но в итоге додают эмоциональное воздействие, я использую достаточно часто. Нынешний мой визит посвящен во-первых, возрождению традиции политклубов, политбоев и политинформации, которая у нас изрядно подзатерялась за последние 20-30 лет. Я провожу политклуб и читаю открытую лекцию на тему «Политическая история современности. Россия, Югра, Березовский район». Лид-мотив моей лекции о том, что та политика, та сиюминутность, которая окружает нас – каждую секунду, минуту, день, неделю, она очень быстро отходит в прошлое, и там она становится историей. И по этой истории мы меряем вехи своей судьбы. Моя лекция будет сегодня состоять из трех серий. Первая — это наша общероссийская судьба последних 20-30 лет. Второе — это югра, власть и человек. И третье — это Березовский район и его политическая история. Каждый житель района, каждый житель поселка несмотря на то, что очень многие московские философы и аналитики называют его маленьким человеком, на самом деле он есть самое сердце, он творец, он соучастник, он свидетель этой политической истории, и от каждого из нас зависят очень многие, может быть, даже вселенские вещи. Вот что, собственно, я сегодня, о чем я сегодня буду говорить. Каково на ваш взгляд, э каково на ваш взгляд значение в современном в контексте истории Березовского района. Березово это уникальная территория в Ханты-Мансийском автономном округе, а во многом на всем Западно-Сибирском севере вообще. Начиная с исторического следа, Березово по сути дела было основан как некий русский форпост русской ненасильственной сухопутной колонизации. Есть два типа освоения чужих земель. Один из них очень печальный. Это опыт геноцида североамериканских индейских племен в Соединенных Штатах Америки, которых коренных жителей на сегодняшний день осталось незначительное меньшинство. И континентальный российский путь сухопутной колонизации, когда геноцида коренного населения не было, люди селились вместе, и очень много культурных и мировоззренческих традиций друг у друга Заимствовали. Так вот, первый это исторический момент. Второй это момент, связанный с тем, что я не буду говорить там ни, ни про Петра, ни про меньшек, там двинемся глобально. Начало 50-х, открытие э, березовского газа, это, как на недавних торжествах сказала губернатор Югры Наталья Комарова, это есть не локальное событие, это есть э, точка начала разработки всей нефтегазовой платформы Западной Сибири. И Евразии в целом. Вот этот вот момент то, что было здесь, на окраине поселка, где мы сейчас с вами находимся, оно спровоцировало глобальные абсолютно геологические, политические хозяйственные, промышленные сдвиги цивилизационного характера. И в-третьих, для меня лично это очень важно. Березово это регион, который сохраняет и культивирует свою патриархальность сознания в лучшем смысле этого слова. Мне уже приходилось говорить. Я почему сюда люблю ездить? Березово очень напоминает мне Ханты-Мансийск времен моего детства. Это маленький сибирский городок конца 70-х, начало 80-х годов. С деревянными тротуарами, конечно, непролазной грязью на улице, но где все всех знают и где все живут одной большой семьей. Это и есть какой-то такой старинный сибирский характер. Илья Аркадьевич, чем занимаешься? Возглавляемый вами центр. А, значит... Научно-образовательный центр «Югра социум был по моему предложению создан, утвержден ученым советом Егорского университета в самом конце 2015 года. И с января, собственно, я его возглавил. Этот центр очень необычный, потому что у меня нет сотрудников. То есть я являюсь его директором. На различные научно-исследовательские проекты я приглашаю профессорско-преподавательский состав, либо тех людей с которым я работал раньше. Это социологическая сеть, которая у меня есть на территории фактически всего округа. И идея была у меня назвать этот центр «Социальное регионоведение Югры». Так получилось, что я 15 лет отработал на государственной службе, социологической службе Югры, объездил все муниципалитеты. В основном мы сопровождали избирательные кампании. Я столкнулся с тем, что в разных городах и районах люди по-разному голосуют, по-разному объясняют свое голосование и по-разному выражают свои эмоции по самым разным э, поводам. Они по-разному грустят, по-разному э, ворчат, они э, э, кто-то из них пессимисты, кто-то оптимисты, кто-то капризный, кто-то нет. И в итоге получается, что наша Югра — это огромный архипелаг из множества островов, и на каждом острове живет свой народ, у которого свое мировоззрение, свой менталитет. Так вот, тема регионоведения Югры это тема менталитета и муниципалитетов. Почему Березовский район не похож на Кандинский, и почему город Урай не похож на город Лангипас, а Сургут – промышленная столица Югры, в нем люди думают совершенно по-другому, чем в Ханты-Мансийске. Вот эти удивительные вещи, их очень сложно замерить. Тем не менее, тем, кто много путешествует по Югре, они, пусть не с первого раза, но бросаются в глаза. Так вот моя задача – попытаться изучить вот этот э, слой трудноизмеримых э, каких-то элементов, которые в совокупности дают безумно интересные вещи. Вот эти вот менталитеты наших с вами городов и районов. Скажите, а на ваш взгляд, в чем э, схожи менталитеты вот этих городов и поселений, и в чем есть различия? Э, значит, здесь нужно брать несколько критериев: критерий географический, ну, скажем. На юге Канинского района яблоки цветут и ежики в лесах бегают, да? А Березовский и Белоярский район. Они не приравненные, а собственно районы крайнего севера. Во-вторых, это корпоративная привязка. Потому что есть территории условно лукойловские, есть территории там, Сургут нефтегазовские и прочее, есть э, территории газовиков, нефтяников, это тоже накладывает очень большой отпечаток. Есть территории сельские, это отдельный момент, связанный с транспортной схемой, там, да. есть территории городские, есть относительно крупных три югорских так называемых мегаполиса, это Сургут, Нижневартовск и Нефтьюганск. И когда мы возьмем все эти критерии в совокупности, мы увидим, что какие-то вещи, они лежат на поверхности. Ну, условно говоря, не исследователь, а простой человек будет думать, ну, наверное, в городе богатом, развитом, да, человек должен там чувствовать себя лучше. Но это ведь не означает, что в Сургуте все поголовно счастливы. А, например, там в том же самом Кандинском районе живут угрюмые несчастные люди. Вовсе нет, это ошибка экономика центризма. Поэтому вот этих очень много факторов. Один из них я с, я политолог, я слежу за ходом подготовки к выборам и голосованию. Он очень интересный, потому что как люди приходят на выборах, какая явка из за кого они голосуют, это тоже есть свидетельство каких-то глубинных архетипов в их сознания. Я знаю, что в Березово люди ходят на выборы достаточно. Аккуратно, это сельская территория. Я думаю, явка у вас будет достаточно интересная. Что же касается поддержки политических партий, то... Опять же, в Березово патриархальные здравомыслящие люди живут. Я думаю, здесь, как и в других территориях, безусловно лидером будет партия власти, поскольку власть это то, что может сделать для поселка, для района какие-то реальные вещи. К сожалению, оппозиция на сегодняшний день она проповедует негативную повестку, она может быть и яркая, и зрелищная, и даже во многом справедливая, но она бесперспективная. Если человек хочет, чтобы его поселке, в его районе, в его регионе было несколько лучше, он, скорее всего, выберет в качестве объекта голосования партию власти. И с этой властью, по сути дела, дальше человек остается жить и э, отвечать за ситуацию в своем муниципалитете. На ваш взгляд, при различии мнений и различии различных, наличии различных менталитетов, что все-таки игру единит и что двигает ее к объединению в дальнейшем? Это особый югорский характер. Его тоже очень трудно определить. И вместо чеканных научных, философских э, определений лучше всего это сделает строка из песни Приехал на немножко, а остался навсегда. Это то самое тяготение севера. У меня у самого семья абсолютно по той же траектории пошла. Мой отец Верховский Аркадий Осифович приехал. По распределению он сам был из Феодосии, из Крыма закончил Рижский институт инженеров гражданской авиации и приехал в город Ханты-Мансийск в 1970 году, когда там был только гидропорт. Он принимал активное участие в строительстве аэропорта, который в 1973 году и всем известен сейчас Ханты-Мансийский аэропорт. Был начальником базы РТОС, был бродист, были локаторы, потом он тоже думал, пройдет три года, и он уедет обратно. Вместо этого он остался на 30 с лишним лет, стал потом секретарем порткома авиапредприятия. И в конце концов, вы еще и выбрали директором этого же авиапредприятия. И он врос как бы сюда корнями. Я родился в городе Ханты-Мансийске и живу здесь уже 42 года. Я никуда и в жизни никогда не хочу уезжать. На моих глазах формировалась вся эта история, как из патриархальных поселочков, югорские города и поселки становятся все более и более современными. Кто-то больше, кто-то Меньше, как меняются люди. И вот э, север и югра это на первый взгляд не совсем гостеприимные территории. Здесь иногда угрюмо, очень холодно, здесь много там э, суглинка. Речки здесь не голубые, не зеленые, а имеют какой-то немножко сероватый оттенок, но в этом есть какое-то настолько внутреннее обаяние, такое тепло, которое не отпускает людей. Поэтому в сравнении с мегаполисами большими, Москвой и Санкт-Петербургом, жители Югры они добрее, они теплее, они гораздо более отзывчивы, они продолжают сохранять лучшие вот эти патриархальные традиции. И вместе с тем они понимают, что они уже давно не провинция заброшенная вглубь, а по сути дела от того, что творится сейчас в Югре, во многом зависит судьба России, начиная от наполнения бюджета и заканчивая просто элементарным человеческим счастьем, которое получает любой ягорчанин здесь, так же, как москвич, житель Новосибирска, Петропавловска, Камчатская. У нас общая российская судьба, общая югорская судьба. Илья Аркадьевич, вы уже упомянули в нашей беседе о вашем увлечении музыкой. Насколько оно сильно, глубоко, и как вы можете оценить влияние вот этого увлечения на вашу деятельность? Фундаментально Там, я могу э, влияние этого увлечения на свою деятельность. Дело в том, что ну, в детстве, в поздние школьном возрасте, наверное. Я, как и очень многие, мечтал стать рок-звездой. Я играл на гитаре, я снял свои песни. Потом я ехал учиться в э, Уральский государственный университет в город Екатеринбург. Там были ситуации, когда я работал уличным музыкантом, я подрабатывал, потому что как бы денег нет, стипендия была все равно маленькая какая-то. Э, у меня там были какие-то музыкальные проекты. Я приехал в Ханты-Мансийск, то же самое, мы достаточно редко там где-то выступали, я очень люблю блюз и джаз, поэтому за последнее время там мой инструмент, вот он называется губная гармоника, она очень удобна тем, что ее можно носить как бы прямо в кармане и какой-нибудь элементарный блюзовый шаффл я вам сейчас просто покажу. Инструментом можно давать концерты, с этим инструментом можно проводить интерактивные лекции. А в конечном счете, работа музыканта с публикой, работа лектора с аудиторией, работа ученого с докладом на научной конференции, и даже работа человека в прямом эфире, вот с таким ведущим, как вы, это, в принципе, все звенья одной цепи. Это когда человек работает с другими людьми, когда он ловит их волну, он ловит их энергетику. Это работа, как писал Алексей Николаевич Толстой в своей знаменитой книге про Буратино с многоуважаемой публикой. Спасибо. Пожалуй, это было впервые в нашей студии, вот так вот в записи, в открытом э, в эфире, когда наш гость исполнял что-то на музыкальном инструменте. А, ну, <связано> это хорошо. Спасибо вам. До свидания. И секундочку. <связано> в заключение традиционный вопрос. Что бы вы хотели пожелать жителям нашего района? Жителям вашего района я хотел бы э, пожелать сохранять как можно больше тех самых добрых, самых удивительных элементов такой русской сибирской патриархальности. Я уже говорил, в Ханты-Мансийске, когда мы уходили, мы оставляли ключ от квартиры под ковриком. Все знали об этом, никто ни у кого, никогда и в мыслях не было, что кто-то кого-то может обворовать. Да? Или в Новый год можно было зайти абсолютно в любую квартиру, и тебя посадят за стол, как бы примут. Вот это ощущение, что ты не просто какой-то атомарный индивидуум, как в каменных джунглях Нью-Йорка, а ты человек, ты член огромной семьи, где тебя, может быть, не все любят, но все тебя понимают и готовы пригласить за стол. Вот эта причастность, принадлежность какой-то общности, неважно там дом, улица, квартал, поселок, район, страна, цивилизация. Это очень дорогого стоит. Вот дорогие березяне. Все самое лучшее, что у вас есть, сохраняйте как можно больше. Никогда не становитесь такими, как жители больших городов. Большое вам спасибо за то, что пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Спасибо, доброго. до свидания. До новых встреч. И я с вами на этом прощаюсь, уважаемые телезрители. До новых встреч.